Всем привет, я иду на вылочу. Я уже забрала сумочку и буду зараз работать на ней огляд. Так, вот такая вот сумочка красивенькая. Мне она потом, но она грязная, конечно. За таким от сегодня. Так, вот такая вот сумочка. Она чуть-чуть грязная, конечно. Ну окей. Так. Распаковка. Так, открывайся. Так, первое. Это водичку я с собой беру, потому что я не хочу ее куплять, тратить деньги. Зачем, если можно взять с собой? Так, потом. Это вот такие окуляры. Там у нас сейчас светит сонечко. Вот видите, там светит сонечко. Поэтому я беру окуляры вот такие. Сейчас буду показывать, как они на мне выглядят. Вот так вот на мне выглядит. И, кстати, я больше не буду показывать свое лицо, потому что это заборонено до 14 лет. Блин, жаль. это... Так, 50 гривен. Ось. 50. Так, потом. У нас вот такая помадка, очень красивая. Мне она подобает. Сейчас покажу, как она на мне выглядит, потому что я ее уже намазала. Вот так вот на выглядит как-то та да, еще знаете так и последний это вот такой браслетик похож на резинку но это браслетик так мы там что съем так сейчас пошукаем вот я как шукаю смотри так надо так привет так сейчас так как мне так это все сделать так держим сумочку ой я еле открыла так что там? Это магнитик, Магничок. Интересно, чей там? Я как-то этот магнитик на улице подобрала, случайно. Потому что это наш. Но не от думаю, что он от резиденции. И надеюсь, если не меня от резиденции, то я его, когда приду на Боголюбов, верну обратно. Потому что вообще нельзя брать чужие речи. Так, ось, все мои речи. Сумочки, есть такая сумочка. Забуду. Всем пока.